Всем привет! Добро пожаловать в новое видео. Ремонт продолжается. Сейчас я вам покажу, что же нового произошло в нашей квартире. Итак, начнем с детской. В детской мы повесили полочку декоративную. Конечно, она абсолютно не функциональна, на нее вряд ли что-то можно поставить тяжелое, может быть, какие-то легкие детали. Но она перекликается с нашими фотообоями. И также перекликается по цвету с выключателем молочного вот такого цвета. По-моему, смотрится очень симпатично. В детской у нас появились также вот такие выключатели, вернее, светильники. У каждого ребенка над кроваткой будет свой свет. И при желании, если ребенок захочет почитать, либо ночью встать в туалет, ему не надо будет бежать, включать общий свет, а над каждой кроваткой будет свой. Вот эти вот проплешины на обоях мы заклеим. Мы, конечно, тут совершили ошибку. Я когда заказывала светильники на стены и на потолок, они, видите, в едином стиле, я не увидела в описании, что выключатель идет уже сразу на светильники. Поэтому мы вывели выключатели рядышком. Теперь мы их заклеим. Все будет у нас симпатичненько. Вот такие квадратики мы вырезали. Вот такие квадратики мы вырезали. Все вот так вот приклеим, подгоним. И будет красиво. Детскую обещали нам привезти в конце апреля. Нет, не так. В конце апреля она должна прийти сюда, в Читу. И, скорее всего, после праздников нам ее установят. Больше в детской никаких изменений нету. В детской и в нашей спальне я еще помыла окна. Отклеила всю пленку, которая была здесь. И окно стало, мне кажется, еще больше смотреться. Конечно, еще тот квест помыть окно на 9 этаже. Родители у меня живут на 3-м, мы сейчас живем на 2-м. И на 9 этаже я первый раз мыла окно. В гостиной мы к нашей люстре прикрепили плафоны. Сейчас я вам поближе покажу, как они смотрятся. Они не стеклянные, они из ткани. Разные формы. Белые. Перекладины из дерева. Вообще у нас вся квартира будет в таком эко-стиле. У нас кухня из дерева. Очень много деревянных деталей. И плафоны очень сильно похожи по фактуре с обоями. Как это смотрится. Сейчас покажу, как включено это смотрится. И вот так люстра выглядит, когда включит свет. У нас здесь несколько вариантов света. Будет люстра, которая будет над столом обеденным. Также будет подсветка у кухни, которая будет стоять здесь. И точечный свет. Вот нам его вывели. Даже уже установили точечный свет, но что-то пошло не так. То ли мы светильники заказали не те, то ли у нас у потолочников руки золотые. В общем, когда их прикрепили к потолку, они все смотрели в разные стороны. Я вам оставлю фотографии, чтобы вы видели. Пришлось их снимать. Вот сейчас думаем, что же сюда придумать. Вот будет такой свет. То есть 3 варианта света здесь будет. Близко. Так вот. Еще в гостиной у нас появилась вот такая тумба.
Она будет подвесная, будет вот в этом месте висеть, над ней будет телевизор. Вот такого она красивого цвета. Немного спойлера, кухня у нас будет таким же цветом. И вот небольшой эскиз кухни. Как вы видите, вот это вот у нас будет холодильник. Здесь колонна будет духовой шкаф и микроволновая печь, вытяжка. Здесь будет шкафчик под мойкой. Здесь посудомоечная машина, выдвижные ящички под варочной панелью. И здесь стиральная машина. Вот так вот будет выглядеть наша кухня. Ну и вот такого вот цвета она будет. То есть кухня у нас будет перекликаться с тумбой, которая будет висеть здесь. И такого же цвета у нас, из такого же материала у нас спальня. Сейчас я вам ее покажу. Ну и наша спальня. Нам привезли мебель в спальню, уже установили. Кровать, 2 тумбочки и шкаф. Здесь окошко я тоже помыла. Все наклейки сняла. Такое вот чистенькое. Так, ну и вот так вот смотрится наша кровать. Кровать с подъемным механизмом. Очень много здесь места для хранения. Для меня было важно. Квартира небольшая. Для меня было важно продумать как можно больше мест для хранения. Изголовье у кровати тканевое. Цвет такой красивый, коричневый. Графитовый, я бы даже сказала, наверное, больше. Сочетается с нашими обоями, мне кажется, и со светильниками подвесными. Также здесь тумбочка. Над тумбочкой выведена розетка и 2 выключателя. Один выключатель включает свет, который индивидуальный, а второй выключатель общий. Здесь у нас установлено 4 точечных светильника над потолком, на потолке. Вторая тумба. И вот такой вот у нас шкаф. Тоже из одной серии, что и кухня, и тумба в комнате. Все в едином цвете. Здесь мы сделали скрытую нишу, в которой установили карниз под шторы. Скрытая ниша у нас установлена в гостиной и в нашей спальне. В детской мы сделали единым полотном натяжной потолок, потому что там у нас будет римская штора. Там он ни к чему. Ну и вот так. Еще раз вам покажу цвет тумбы. Здесь у нас идет 2 выдвижных ящичка. Вот такие вот красивые ручки. Второй. И такая же тумба с той стороны. Тумба у нас не на ножках. Кровать тоже стоит плотно к полу. Так, и давайте посмотрим теперь шкаф. Первый у нас вот такой вот. Шкаф у нас распашной. Я почему-то против купе. Высокий. Здесь вот такие 2 отделения. И небольшое отделение со штангой. Дальше у нас идет распашной с зеркалом шкаф. Здесь также 2 единых вот таких вот полки и штанга. Здесь я зимнюю одежду привезла, уже повешала. Вот так вот идет. Вот. И зеркало в полный рост. Ну и последний
шкаф — это вот такие вот полочки. Как вы заметили, шкаф у нас стоит плотно к двери, поэтому выключатель мы вывели прямо на шкаф. И вот здесь вот так это все выглядит. Лиза, тебе нравится? Нравится? Угу. Угу. Механизм пока поднят, потому что на нем нету матраса. Когда матрас на него ляжет, он аккуратненько будет лежать. Такие вот ручки здесь. Одной рукой я не опущу. Ну, здесь то же самое. Розетка, выключатель для индивидуального света и выключатель для общего.